Ford Focus 2 рестайл. Сломался храповый механизм по названию одного изобретателя по фамилии Храпов. То есть собачка у нас не держит. Начал разбирать, с сиденьем неудобно. Вот. Ручка снимается очень тяжело. Здесь есть два отверстия, здесь два фиксатора. Снизу зубчики. Вставлял отвертку сюда, чуть забивал, тянул ручнику. Здесь гайку отпускаем, совсем выкручиваем. Ручник у нас вверх становится, так удобнее тянуть. Все, ручку сняли для того, чтобы изъять вот этот пластиковый механизм, тягу эту пластиковую, у которой сломалась бабышка. Вот здесь она круглая, была бабышка. Я сейчас у себя нашел винт. Мне понравился такой винт. Нарезал собачки не отверстие, а резьбу на 6. И изготовил вот такой винт. Этот носик будет вставляться вот сюда в тягу. Просверлю отверстие. И при сборке я эту тягу вставлю сюда и закручу винт, который имеет стопорку, пружинную шайбу такую. Еще момент. Так, пружина отдачи, вот она. Я ее выкручивал таким образом, и затем ее тягу вынул. Все, конец видео. Спасибо, ставьте лайки.